новогоднее, шутливое и еще какое-то. Снова мишки и зайчата возле елки пляшут, снова мамочки и папы в магазины скачут, скачут и хлопочут. Возле елки зайчики, на веточках хлопушки. Вы сейчас прислушались? Навострили ушки? Аналогия заметна? Жизнь как сказка, всем приметна? Пошутила я немного, а сейчас серьезно. Снова елка, поздравления и чудес предчувствия. Снова празднику мы рады, любим все мы вкусное. Пожелания раздаем мы всем, в кого влюбились. Мечтами, как гирляндами, все мы засветились. Новый год, Новый год больше денег принесет, принесет здоровье, принесет веселье. Не веселье, а веселье? Все одно, всем настроение. Олечки и Светочки, Валерочки и Андрюши, Катечки и Катеньки, Максимки и Павлуши, Валечки и Колечки, Петеньки и Ниночки, Любочки и Вовочки, Витечки и Машеньки, а еще все-все-все-все, что нет на свете крашеньки. Примите счастья, интереса, денег, вдохновения, радости здоровья, дружбы, творчества, успехов, радости везения. Вот такое мое поздравление. И пусть Оливье тоже радуется, что любима, когда много. А еще веселого кино, игристого, как конфетти шампанского, и теплой и хорошей погоды, и конфет тоже. Как все слова и образы похожи.